Хэллоуин. Короче, видите, тут так, короче, вот так как-то. Вот елка, тут, короче, такой ветер как-то, да? Моя мерзнет. Страх. О, как холодно. Да, очень холодно. Ненавижу Хэллоуин. Капец, какой ветер, даже страшно идти по такой погоде. Я сейчас сдует. Ненавижу Хэллоуин. Фу, прошу. О, снег сыпет. Прямо на меня. Бежим. Хэллоуин. Ненавижу Хэллоуин. Мое лицо. Я думаю, ветер пропал. Капец, Хэллоуин. Начинается. Фух, ненавижу Хэллоуин. Именно в этот день постоянно начинаются всякие страшные ветры и все такое прочее. Страшно. Очень даже нужно идти быстрее, потому что сзади меня какой-то мужик. Я побегу. Бегу. Ну долго нет. Бежать. Вот так быстрее. Не знаю, как бежать. Опять почти успокоился. А тут мужчина до сих пор не перестает идти за мной. Всем пока. Кому понравилось, ставьте лайк.